Мої вітання, Житомир. Дякую, що ви з нами залишаєтесь, і надалі буде цікаво. З приходом літа завжди хочеться кардинально змінити імідж. Найпростіший і вірний спосіб це зробити. Змінити зачіску? Однак не можна забувати про те, що кожен сезон диктує свої правила і модні тенденції. Літо 2015 року не виняток. Тим не менш, крім моди, треба завжди враховувати особливості особи і стилю, щоб підібрати ідеальну для себе зачіску. Саме тому сьогодні в об'єктиві візажист-стиліст каналу Житомира Вікторія Василюк, як завжди, з корисними порадами, таємницями краси і моди, і вже готова поділитись вами наші жінки і дівчата. І всі, ті, хто хочуть виглядати на всі 100% – ідеально. Привіт, вікуся Привіт. і журналістка каналу Житомир Ольга Степоренко. Сьогодні знову в якості моделі. Привіт, Олю! Дякую, що знову таки ти в нашій студії. Тема програми трансформація зачіски для власниць довгого волосся, а також догляд за волоссям у спекотний період. Саме тому Оля, ми тебе і запросили, що ти у нас власниця довго, шикарного, білявого такого волосся. Будемо на тобі експериментувати. Готові експериментувати, дівчата? Звичайно. Так. А перед тим я хочу запитати, Вікторія, як потрібно за волоссям доглядати влітку? Літній період, як і для кожи, так і для волос. Це дуже такий гарячий період. період термо, я би його назвала, так? Да, Если мы зимой постоянно тоже делаем масочки от мороза, от воздействия, от ветра, от сухого, вот, то есть все так холодно, то летом это все безумно жарко. Летом волосы выгорают. И я думаю, многие девушки, которые не красят волосы, даже когда их красят, не разу замечали, что их волосы становятся светлее на тон, а то и два тона. Это все воздействие ультрафиолета. И защитить волосы мы можем с помощью масок для волос. Маски нужно делать чаще, не реже, чем раз в семь дней, то есть раз в неделю. Если мы можем раньше, там весной себе позволять немножечко делать перерывы, то сейчас лучше не, не позволять. После каждого мытья волос использоваться бальзамом. Можно э, волосы, если, например, хотим осветлить, кстати, э, блондинкам, вот девочки вам, кстати, двои да, а можно пользоваться отваром ромашки. Это естественный э, такой ингредиент, который поможет осветлить волосы, убрать желтизну и при этом их немножечко сделает сильнее. Это стосуется и натуральных, и ненатуральных блондинок, так? Ну да, но натуральных намного быстрее. На натуральной блондинке намного быстрее будет виден результат, когда русые волосы. Я пропоную розпочати наші експерименти, так як нам завжди не вистачає часу, ми можемо тут розповідати розмовляти дуже довго. Вікторія трансформація зачіски. Що це таке взагалі, як це воно виглядає, що це буде? Ну, для тих, хто нашу рубрику про красоту, ми вже розказували про мужську трансформацію. коли одне у нас є, і ми трансформуємо її в різні якісь речі. От ми робили одну стрижку, п'ять варіантів викладки. Сейчас у нас одна модель одни волосы и мы делаем три разных прически, которые не только отличаются друг от друга, но они для разных предназначений. То есть можно пойти в разные места с такими прическами, смотрится абсолютно по-разному, но все делается на основе одной прически. Я пропоную розпочати и, как е, у нас іде ранок, день і вечір, зранку ми збираємось на роботу. Що? Да. Як швидко і гарно зробити ось вправитися это, з довгим саме волоссям. Да, это будет первый вариант лето. Время, когда нам очень жарко, и хочется волосы убрать. Распущенные волосы уже не так актуальны, Это скорее вечером, когда прохладно, можно распустить, и то сейчас вечера тоже очень жаркие. Поэтому мы уже заранее, Олечка, пожалуйста, повернись к нам. Мы уже подготовили волосы модели, мы собрали их в обычный простой хвост. Я не скажу, что слишком я его зализывала, он был вычес, вычесан и аккуратный, потому что сейчас в моде уже вот такая легка надбались, скажем, украинская. Вот такие легкие, романтичные вот локоны, волосы. Вот я ничего с ними не делала до этого. Вот просто мы помыли волосы, высушили их, собрали в хвост. Сейчас я вот из этого хвоста буду делать жгут. Жгут будет похож на крупную веревку. Вот я думаю, все видели, как выглядит веревка, плетенная красивая. Вот для этого надо расчесать хвост полностью, здесь, чтобы не было у нас никаких колтунов, не было никаких э, выбитых прядей волос, хорошо расчешем уже в нашей программе встречающейся расческой джинглтизер, mm -hmm. я, я напомню те, кто не знает, есть такая замечательная расческа, которая не травмирует волосы, ей очень легко пользоваться, она эргономичная, в руке очень удобно лежит, у нее маленькие зубцы, которые прекрасно прочесывают волосы вот мы сейчас закончили прочесывание, поправляем хвост и разделяем его на две равные части, максимально старайтесь сделать части равные, тогда намного длиннее получится жгут. Каждую уже часть, которую мы разделили, прочесываем повторно. Засоби з різними ефектами по догляду э, за волоссям на відпочинку. Uh -huh. особливо цікаво на морі, там де вода специфічна, Я так? Я поняла, там є солена вода, сонце. Смотрите, существують з э, термозащитою спреї. Ми їх використовуємо, коли засушуємо волоси. когда воздействие теплоты идет. Мы идем на пляж, не все девочки одевают косынки, правда? Я, например, вообще не любитель прятать волосы, это очень плохо, солярий, солнце, но вы стараетесь прятать волосы, при этом можно их намазать Каким-нибудь маслом натуральным. Я очень люблю виноградные косточки масла или миндальное масло. Это можно развести его с водичкой, на ладошке нанести, растереть. Это очень просто. И нанести вот так быстренько на волосы. И вот так вот будет уже после купания. В любом случае мы должны помыть волосы. Никогда не остаемся с волосами мокрыми после моря. Соленая вода, это все съедают волосы наши. Они как губка, они же все впитывают в себя. Волосы вообще очень пористые на самом деле. Это нам кажется, что они вот такие все гладенькие, легкие. Там тишина такие в которые проходит э, очень много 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 веществ э, негативных причем поэтому масла отталкивают воду вот один из плюсов и термоспреи которые защищают от воздействия солнца большого что я сейчас сделаю быстренько расскажу чтобы вы не запутались мы закручиваем в одну сторону волосы в данном случае я закручиваю справа налево жгут один до самого конца без резинок без ничего в данном случае Закрутила и на кончике отдаю его держать модели. И второй жгут закручиваю в ту же сторону, не противоположно, точно так же. Приглаживаю рукой. Можно, если волосы сильно пушатся или непослушные, пригладить их до этого, сбрызнуть расческу лаком для волос или пригладить лосьоном для волос. Вот. Мы почти закончили. Чудо речно ну, влитку користуватись саме лаком для волосся? Ну, я думаю, что да, но надо тоже, всякие лаки разной фиксации. Надо брать, ну, есть же пять фиксаций, например, да, стандартных, угу. и надо брать более ну, легкие для объема, например. Они супер склеющие, сильная фиксация, Олечка, держим Забираем второй жгутик Здесь с меня выглядит очень интересно даже просто, дуречь, можно сделать, сделать и домашний кумжа, поэтому я ее вам и показала. Мы же работаем для того, чтобы было удобно э каждому человеку доступно. Да? Поэтому смотрите, вот два жгутика мы уже закрутили. Вот у меня два жгутика в руках. Что я делаю дальше? Я между собой перекручиваю жгуты. Просто один наверх, другой вниз и затягиваю. Получается очень интересная коса, uh -huh. коса жгут, которая не парит, волосы не парит вообще и гарно выглядит и дорей. очень да, да интересно смотрится. В конце я все просто э, оно не раскручится. если мы аккуратненько закрутим все резиночкой. Это будет первый вариант нашей прически. Я, дурачи, бачила, что Оля уже на работу, сдается, с таким жгутом. Цікаво, це вона сама собі робила чи до тебе заходила? Ну ні, насправді це мені допомагала робити Вікторія, і вона для мене і відкрила цю зачіску. І скажу чесно, що для мене ця зачіска стала однією з найулюбленіших, тому що вона справді дуже по-перше оригінально виглядає. А всі ми хочемо бути оригінальними, не схожими на інших. По-друге, вона дійсно проста. І я навіть не просто от е, на за останні йшла. Я з нею не просто там звичайно ходжу в звичайний день, а навіть використовую її часом в ефірах своїх програм. Тобто для мене вона така практична і така от, будуть симпатично смотриться в повсякденній носці, на роботу, на прогулку. Ось це перший варіант причизки. Після роботи хочеться Після. відпочити. Особливо з нашою роботою ми знаходимося в студіях за комп'ютерами. Хочеться вийти, відпочити, десь прогулятись. І також хочеться виглядати якось. Ну не так, як це цілий день. Ти ходила на роботі. Запропонуй нам ще одну трансформацію. більше не большенітроги. Ми от його. чуть-чуть сильніше, Ми можемо завжди, бачите, в Чим більше я кручу, тим виходить э, такий плотний. и смотрим, в какую сторону лучше ложатся волосы. В ту сторону закручиваем просто красивый пучок, который можно зафиксировать шпильками. Але потребно в сумочці шпильки с собой, так? Да, для этого нужно буквально там 10 шпилек. Но опять-таки, видите, такая прическа очень хорошо, выгодно смотрится на длинных волосах. уже обладательницам более коротких волос это сделать будет сложно. Для такой прически, как мы и говорили по теме нашего, нашей передачи, Нужны длинные волосы. Ну, очень комфортно себе должно чувствовать модель с такой причёской. Все, прическа закончена. Оля, якби ти на відпочинок кудись прогулятись пішла б з такою зачіскою? Ну, звичайно, у вечорі іде свійти, уже гуляти, дійсно, легко, свіжо. Її навіть можна назвати зачіскою діловою, так, так. зачіскою. Вполне можно пойти на деловую встречу, или даже просто попить кофе с подружкой Днем, в течение дня прекрасно пойти на знакомство старше.

Так. А ти, ти забігаєш вже наперед. Я підготовила що... кошти інтересні. Я кажу, вперед, що та... я <свят> дівчата. Не сваримось <свят> я не сваримо для першому. Ти вже готова для перше. А ми хотіли тобі зробити ще романтичну таку зачіску і показати нашим глядачам, як саме з такої звичайної робочої, потім зачіски для відпочинку, ділової зачіски зробити романтичну зачіску. для знайомства, для побачення. Я для... Думаю, це... тобі понравиться. Попробуем все растовернять. Романтичный образ. Итак, да, последний романтичный образ, который мы сегодня будем создавать, трансформировать, мы вынимаем шпильки. Полностью снимаем джукут, но э, оставляем его в первоначальном виде. То есть, как вы заметили, первоначальный вид я абсолютно не меняю. Как он был джугутом, так он и остался. Вот. Теперь я немножечко ослабляю резиночку, либо снимаю ее. И что мы делаем дальше? я вынимаю вот так совсем не бережно неаккуратно где мне нравится где мне хочется Оля, ты не бины Нет, вообще да я в зоне не чувствую, что там была такая процедура. А знаете почему? Так Потому что, что здесь... А, а это фик... натуральный волосся. И здесь уже зафиксирован хвост, и я не могу сделать боль на модели. Это еще один плюс. Я очень аккуратно работаю, легко. Жигут очень легко растягивается, поэтому э, я не травмирую волосы сильно. Вот так вот я подтягивала э, Как маленькие такие пузыречки, знаете, получается. Причем это не обязательно они не должны быть там идеальными. Вот так, небрежно. вынимала Виктория, как часто нужно подрезать самые долгие волосы? А, в зависимости от ухода. Вообще желательно каждые полтора месяца посещать своего парикмахера, и он вам подскажет, как лучше с вашими волосами справляться. А чтобы э, концы волос не были посечены, что треба делать? Используйте маски регулярно. Не сушите сильно высокими температурами волосы. Когда обрабатываете волосы плойкой или утюжком не задерживайтесь долго на кончиках волос. Они самые более поврежденные, поэтому с ним надо быть очень бережным. Снова таки я закручиваю в такую высокую прическу, фиксирую шпильками, но теперь она у меня будет воздушной. Так, зафиксируем шпильками. быть, Оля уже запланировала сегодня по батине Я уже планую, в принципе. Профессиональную укладку для того чтобы... чтобы добро даром не пропадало так правильно девочки вы должны гордиться собой в первую очередь что вы родились женщинами это большое счастье как по мне я например ни разу еще не жалела что я женщина и, и тому постоянно доглядать за собой, да. и про свое здоровье. И так? это уже не работает, это уже в удовольствие идет. Главное не запускать. Намного проще предупредить, чем лечить. Поэтому, пожалуйста, ухаживайте за собой, любите себя. Любите, тогда вы, вам проще будет любить окружающих. Да, гарант. Вот я закончила. Покажем во всей красе наш путьок. Пучок получился воздушным. Очень быстро делается. У нас очень очень все энергично. И если посмотреть, мы за пять минут сделали две или три прически, буквально укладки. И дурачевинно схожий на попередний так? А, да, он такой уже более воздушный. И в такой прически, знаете, с чего мне хочется? Мне mm -hmm. хочется вынуть пару, Локоны, так, пару да, таких прядочек, которые добавят такой романтики. Они такой немножечко небрежности, что ли. Это мы залокируем немножечко, накрутим на пальчик. Если волосы вьются, это еще лучше. Лаком вокруг зафіксую немножко. Не будемо сильно заклеювати волосы. Нам то не в чому літом. Ось вот така вот прическа у нас вийшла, Здесь оля довольна. Оля, як настрій вже є Куди ти? Е, ще да, попрацюємо знаєте, відчуття, трохи? Відчуття дуже суперові. Настільки ти не відчуваєш, що в тебе така от гарна зачіска, здається, що там, по-перше, легко, а по-друге, коли я вже бачу себе, я розумію, що це ще дуже гарно. Ну з такою зачіскою я пішла б на друге побачення. На перше я пішла все ж таки з діловою, щоб справити таке серйозне враження, серйозне і серйозних відносин? А вже на друге побачення На третє, на четверте. Вже можна трошечки цю, так сказати, серйозність. снимать и дозировать легкостью отношений. Вот такая теория у нас серьезная, ходишь по увидениям. Какая <реклама> Я надеюсь, <реклама> что ты в не будешь сохранять секрет какого-то такого рецепта маски какой-то для волос для наших ну, глядачей. зная какая я говорушка, я никогда не промолчу и поделюсь со своими подружками и с вами, девчонки, которые нас смотрят, женщины, пожалуйста, прислушивайтесь, с очень большим-большим секретом про очень крутую маску для волос. Может быть, вы слышали про ламинирование? Это достаточно такая процедура, дорогая, салонная. Долго э, Ну, да, если правильно ухаживать, она еще и будет не один день у вас на волосах. Я расскажу вам, как сделать такое дома. Очень просто и очень дешево. Расскажу вам про пропорции на один пакетик желатина. Это самая главная составляющая нашей маски. Покупаем самый простой желатин. Целый пакетик это в зависимости, какая длина. Я буду рассказывать про, по пропорциям, потому что вот Олечка, тебе надо пол пакетика желатина, мне одного, а вот Олечке по густоте надо, наверное, будет и полтора-два. Я экономлю. Да, мы, можем делать двою. В общем, берем пакетик желатина, высыпаем его в любую неметаллическую посудину, и заливаем двумя-тремя столовыми ложками кипятка. Крутого кипятка. девчата запомнитовы. Быстренько размешиваем и накрываем чем-нибудь сверху, чтобы не испарялось э, оттуда тепло. Оно быстрее набухнет. Когда весь желатин разбухает в течение 15 минут приблизительно, он разбухнет полностью, туда мы добавляем, уже остынет немного, чтобы у нас ничего, мы будем яйцо туда добавлять, чтобы оно не сварилось. Угу. Мы добавляем туда еще ложку 2 бальзама для волос. Густого такого, достаточного бальзама, которым пользуемся каждый день. Какие до... мамы мы такие добавляем? Да, тут любой, туда. любой, который вам нравится, которым вы пользуетесь. Добавили туда бальзам. После того, как добавили бальзам, все это перемешали, влили туда только желток. Один желток из домашних яиц. Пожалуйста, находите домашний яйца, потому что не будет того эффекта, если вы просто купите в магазине. Натуральный продукт. Да, натуральный. Туда, да. Без Натур... ГМО. Да, желточек. Так поэтому тут бабушки вам, я думаю, помогут. И, да, наши, наши самые главные помощницы. И вот когда мы уже все это перемешали, я очень люблю, очень люблю я говорила про масло с миндальными косто... с миндаля или масло виноградных косточек. Пару капель, туда добавляем масло, все это перемешиваем. Получается достаточно такая густая консистенция, наносим ее на волосы, отступая от корней минимум 3, а то и 5 сантиметров от корней и наносим на всю длину полностью до самых кончиков волос. Когда мы все это нанесли, укутываем волосы в полиэтилен и прогреваем феном. Когда прогрели феном, эта маска, считается завершена. Смываем теплой водой до самого конца. Посмотрите, какие прекрасные у вас будут волосы. Повторяем процедуру два раза в месяц. Викуся, дякую, что ты не приховываешь такие важные секреты для наших женщин, чтобы сэкономить час, деньги и иметь хороший вид, чтобы каждая женщина и каждая девушка, принаймні в Житомире, мало, завжди хороший вид. Олю, дякую тобі. Бажаю гарного побачення і першого, і другого, і третього, і завжди, щоб в тебе в житті завжди все було добре, дівчата. Дякую, до зустрічі. А сьогодні в студії об'єктиву з нами була візажист-стиліст каналу Житомир Вікторія Василюк. Допомагала у створенні образу журналіст Ольга Степоренко. На все добре. Виглядайте гарно і бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!